Сегодня должна была состояться фермерская ярмарка, где можно было купить продукты питания по сниженной цене. В целях поддержки граждан фермеры должны были реализовать сельхозпродукцию по оптовой стоимости. Как было заявлено ранее, ярмарка должна была начаться в 11:00, но началась ближе к полудню. Я пришла сюда в 10 часов. Ранее было объявлено, что ярмарка состоится в 11 часов. Сейчас уже почти час, и до сих пор нет никого. Это безответственное отношение властей. Я хотела купить здесь мясо, так как на рынках очень дорогое. Мы замерзли ждать. Ярмарка изрядно разочаровала горожан небогатым ассортиментом продукции, так как продавались только мясо и сахар. По словам продавцов, мясо было раскуплено за 1 час. Мы не думали, мы думали, что холодно будет, люди вот от этого. Еще сегодня же рабочий день. Ожидали, что после рабочего дня подойдут, после работы. Ну так получилось, вы видели сами, люди уже... 240 килограммов было туша. Откуда, как у вас сертификаты, качество? У нас сертификат ИСО 222. Сейчас мы визитку дадим, буклеты это все у нас есть. На мероприятие пришли в основном пенсионеры, которые ждали до последнего, что в скором времени привезут и другие продукты первой необходимости, но так и не дождались. Мен бүгін интернеттен оқыдым, май 105-тен келеді деп. Мен ошоны күтіп атам азыр. Сахар осы бір мүшеге 2000 қанша 300 деді бе? Мүшек менен мисал албайсыз да. Мен ошо машинадан радиодан угуп калып эле бурла алгам жаңы эле. Бурла алсам эле азыр эчтеке келе элекин, ушу сахар келип турган, эт келиптир. Представитель Минсельхоза согласился с тем, что было много недочетов в организации ярмарки, и пообещал, что в следующий раз они учтут все замечания и постараются сделать полноценное мероприятие. В этот недочет у нас была продукция, объем был маленький немного. На следующей неделе мы постараемся объем уже сделать полноценный, масштабный, полный, чтобы каждый житель нашего города мог уже взять сколько ему нужно. Ранее исполняющий обязанности премьер-министра первый вице-премьер-министр Артем Новиков дал поручение решить вопрос с организацией сельскохозяйственных ярмарок в каждом районе столицы. На ярмарке должны были привлечь фермеров, производителей готовой продукции, крупных импортеров. По словам Новикова, важно обеспечить доступ населения к социально значимым продуктам по минимальным ценам. Резкий рост цен на социально значимые товары застал врасплох многих жителей Бишкека. Сейчас перед нами стоит ключевая задача – стабилизировать продовольственную инфляцию. В связи с чем Минсельхоз совместно с торговыми центрами запланировало провести в Бишкеке сельскохозяйственные ярмарки с оптовыми ценами. Для нас важно создать площадку, на которой фермеры смогут реализовать свою продукцию, а граждане приобрести продукты без посредников и по сниженной цене. Поэтому мы решили проводить каждые выходные не только ярмарки по всей республике, где будет возможность купить продукты напрямую у фермеров, у производителей и импортеров по низким ценам. Отметим, в последнее время в Кыргызстане резко подскочили цены на продукты питания, особенно подорожало мясо, поэтому министерство ввело запрет на экспорт живой скотины. Подорожание продуктов специалисты связывали с ростом курса валют. Азамат Кенжешев, Гульчурок Азымкулов, Нью ТВ.